Феодосии завершен ремонт дороги и тротуара в переулке Айвазовского. Здесь уложили тротуарную плитку, отремонтировали проезжую часть, нанесли новую разметку пешеходного перехода. В ходе работ спилены несколько деревьев. Как сообщает портал ФИО.РФ со ссылкой на комментарий городадминистрации, планов по высадке новых деревьев у городского хозяйства нет. Фактически новые насаждения будут расположены на тротуаре и в итоге своими корнями могут разрушать дорожное покрытие, сообщили в администрации города, уточнив при этом, что в указанном месте планируют разбить зеленый газон, возможно, с последующей высадкой кустарников. Кроме того, подготовка к началу ремонтных работ стартовала и на улице Армянской. По данным администрации, работы на этой улице планируется завершить до конца текущего года.